Так, і наша наступна менторка вже тут. І це Вікторія Безкаравайна. Це наша духовна наставниця, яка літає приватним джетом. Вікторія, привіт. Виходь до нас. Привіт, привіт. Всім привіт. Привіт. Скажи, я прошел тиждень, як ты ти в вагон девчат смогла выбыть землю спид них, что это было? Это был поток чистейшей воды, понимаешь? Я вот поняла, во-первых, девочки, знаете, что часто есть еще такая иллюзия, что когда у тебя будет больше задач, у тебя как будто времени не будет хватать. Но на самом деле это заблуждение, потому что... Да, возможно, меня не не было в проекте настолько много, насколько могло бы быть. Но я точно знаю, что иногда от наставника одно просто слово достаточно, чтобы у тебя вот так вот взорвалась вселенная внутри и пересобралась, понимаете? Ну так было со мной лично вот тоже в, в, в канах, да, когда я задала один вопрос, мне дали один ответ, и я я все, меня просто вот так, ну я как портал в это в себя вгружала вот это важное это знание. И э, здесь то же самое было. Получается, что я не присутствовала интенсивно, потому что я была в своих процессах, я не ожидала такого наплыва заявок на разборы. Я приехала в 10 утра в понедельник еще, и я с 12 сидела на этих разборах просто каждый день. Поэтому у меня времени особо не было, но я держала во внимании. И я думаю, что даже в поле, понимаете, как это работает. То есть раз я выразила намерение. е мы все знаем, ты знаешь, я знаю, что я здесь, да? И вот так вот поле работает. А потом, когда когда я вот уже понимаю, что вот оно, ты мне написала до да, девочкам задание, то смотрите, вот оно о чём. Це вже це вже було четверг, вечір. Це всього да. менше ніж 24 години. Але мені так подобається. Ти знаєш, я ж е я й не хочу, е, знаєш, десь зустрічатися, тому що це е, тільки ви, тільки ви е, знаєте, що що ви робите. да. И вот когда ты, и когда ты написала, и я просто села за 15 минут и четко дала. То есть мне ну, пришло знание, понимание, что надо именно сейчас сделать, и это сделала. И идея в том, что когда вот так вот мало дел, когда вы типа себя экономите и думаете, что у вас там не хватит, и идете маленькими шагами, не набирайте ответственности на себя, да, потому что кажется, что у вас не хватит, то тогда у вас как будто бы вот эти дела, которые вы планируете, они, короче, ну вот займут столько времени, сколько вы им выделите. То есть я могла бы, например, думать над этими заданиями, записывать эти кружочки, там формулировать эти тексты просто, ну, неделю, поняли? А когда в потоке все происходит, и когда ты вот так вот делаешь, ну, как бы немного многозадачность, а просто говоришь «да» этому миру, вот так, на предложение, которое тебе приходит согласно твоему видению, ну, куда вы хотите идти, то происходит все легко и быстро. Я, в общем, к тому, что не отказывайтесь от любых возможностей, ничего не бойтесь. Пускай вас не страшит ответственность и а, вот эти какие-то большие возможности, которые вам кажутся большими, это не страшно. Такое моє Те, якась є така, знаєш сила слова. Я не знаю, чи якась така магія. От коли ти говориш, от просто воно все відгукується, і ти починаєш от якось його ну, от відчувати просто все. От Я не знаю, якась в тебе або було, або мені здається, чомусь воно нове. Тому що я пам'ятаю тебе за прошлим проєктом, і мені здається, що ти не знаю, от змінилася, ти вирісла. чи я вправа? как ну, мне сдаемся. Ну, на мой... На Для мой... Сила персонально... э, На мой персональный такой взгляд, э, так и есть, скорее всего, потому что э, это то, о чем Валентина говорила. Э, расширение произошло, понимаешь? Вот это, да, э, когда то, что я делилась на прошлом эфире с вами, э, когда со мной произошел этот джет, но это же не просто джет случился, это случилось Uh, мое понимание вообще как формировать любой результат в жизни то есть я блин очень серьезную штуку хакнула для себя и это проходка важная и ну это случился плюс еще накопительный такой результат моих действий и моя вот это теперь какая-то тотальная уверенность в том что если ты делаешь действия они не могут не привести тебя к результату который ты, ты видишь что это ну, неизбежно произойдет, то есть мое знание вот не то, что вера, знаешь, многие люди, они же останавливаются делать, я об этом тоже уже говорила. Просто это, наверное, такой, знаешь, фундаментальный, важный для меня сейчас инсайт. Ну, не просто инсайт на уровне: ой, у меня, у меня инсайт, да, а опыт мой, который я прожила. Что оно неизбежно будет, если ты не прекращаешь дел, действия свои. И все, и в меня это вот прогрузилось, и, наверное, это меня расширило. Конечно же, это сделало меня гораздо более уверенной, и поэтому, возможно, так оно и действует. А еще я, конечно, но делаю, считается. Первое ноль первое, понимаете? Ну родилась. Кто из вас тут а. теле цифровых этих штучек? Є в, нас, є в нас е, учасниця е, Оля, вона, у нас вона є, ми будемо їй довіряти, ми, хай, зробить тобі розбір, ми подивимось. Круто. Розкажи про кожну учасницю, якщо ти а, Слушайте, о, я, Валентина я... пише 10-10, Вау, Валентина, не, ну Валентина, це да, вообще. У мене мурашки понятно. просто. Валентина, я смотрела ваш эфир с Тони від начала до кінця, ти очень мощная і настолько чистая вообще. У нас всі ментори вони просто кру круті. Я не знаю, як це, як це вообще мені вдалося. Чесно, це не я, це просто щось це ти, відбувається. Це ти, щоб ти нічого там собі не надумувала. Це щось, щось відбувається, тому що це просто дійсно це дуже круто. Дівчата, я навіть ну, і не мріяла <про>, про таке. Дуже дякую. Розкажи про кожну з дівчинок. Чи ти встигла їх якось відчути? Що ти можеш, наприклад, сказати про Антоніну? Про Тоню? Про Антонину я могу много рассказать. Во-первых, это Давай. моя подружка юности. Как он такой? Что? Что? Да. да Во-первых, Тоня моя подружка юности, во-вторых, Тоня участвовала в моих проектах. Мы работали, она работала со мной. Тоня – это просто… Тоня очень сильная. У Тони есть вот это очень важное и ценное качество – это сдаваться наставнику, это называется, знаешь? Ну, то есть учиться, способность учиться, способность быть учеником – это очень много. Я в последнее время, кстати, на проекте наблюдала ее, вот посмотрела разбор Валентины, и в меня тоже Тоня, если будет слушать, обязательно надо, чтобы она послушала, потому что. Ой, извините, что нажала. Ой, извините. Не, нам все доброе, у нас ничего не изменится. Ага. Ты красиво да. сидишь. В общем, я, я увидела, что в Тоне раскрылась такая сила особенно. И вот это тоже поселяется и прорастает вот эта вера в неизбежность того, что это случится. Еще раз, очень часто бывает такое, что люди сдаются, потому что не видят 7-минутного результата. Но очень классно, когда человек продолжает идти, несмотря ни на что, дальше, дальше, дальше. То есть не сдается, не обесценивает, да, и все равно стремится, да. и тогда рост и ну, вот это то, как ты хочешь, как тебе мечтается внутри, то, какие у тебя есть амбиции, оно неизбежно происходит. Я увидела в Тоне э, вот эту, не, как сказать, настойчивость, непоколебимость и и знание, что у нее будет то, что она хочет, и в десятки раз просто больше. Вот это про Тоню могу сказать. Тоня крутая, Тоня умничка. Я Тоню люблю всем сердцем, подруженька моя. Эм... Я так могла статься, что вы на проекте. Я, честно, для меня это просто какие-то загадки. Я же тебе ее порекомендовала. Я вообще думала, что она эксперта будет а. по, по или СММ, или видеомонтажу. Ага, все, ти поняла? а я це б, мабуть, цей момент упустила і е, да і щось не, це, не зрозуміла. Добре, що ти можеш розказати про Тому? Ну, може, якщо ти вже познайомилася з дівчатами. Так, да, я можу сказати про Тому, що у Тому класне чувство юмора. Ну, я взагалі мало, правда. Я еще мало так совсем чуть-чуть познайомилась. Хто проявився, это Тома і Віталія і Тоня. Вот три девочки у меня в чате проявились, и они сдали задание, которое я дала. Остальные девочки, ну, я вот слышала, э, там заходила еще в Zoom, когда был момент, время, э, что не получилось, потому что в дороге. Э, у остальных девочек тоже не знаю, там, э, почему, может, не получилось. Но честно, вообще то, что они сделали, в принципе, это задание, это очень тоже сильно. И знаешь еще, очень круто, что я его, ну, вообще вот все не случайно, что я его дала именно вчера. Потому что такое бывает что вот опять же вот это если нету дедлайна понимаешь оно может растянуться на неизвестно какое время и при этом еще тянуть вот это все время кучу энергии ты будешь думать что вот мне надо вот это сделать ты можешь целую неделю да. просто сливать туда силы а э, и в итоге не сделать есть люди которые не делают это задание Ну потому что вот откладывают откладывают и оно реально непростое оно очень непростое Я просто сама пам'ятаю, як я його робила, блин, там на, на набережной стояла, позорилась. Що Но... його сила? Розкажи, тому що ти знаєш, я виклала сторіс і, значить, просто до наших глядачів написала: хто ну, з вас типу, таке б типу, ну на свободі, типу, а ви просто так це зробили і поставила такий пункт, як а що це мені дасть? Mm -hmm. І от ти знаєш, туди почали дівчата лайкати. А, а, а типу, а для чого це? От просто поясни. В чому сила э, цього? Тобто, що треба зробити, давай так. Що треба, зробити? треба заспівати пісню в людному місці. Так. Да. Да, щоб конкретно от, ходили люди і ти, ти поєш. Це може бути і кафе, і ресторан, це хай-левел, коли ти зайдеш і споєш всі люди стят, і ти паєш. Повієш. Я тебе так скажу. Это, это, короче, такой опыт, который непредсказуемый. В плане каждый человек его проживет по-своему, потому что у ну, одного один набор программ, у другого там вообще другой набор программ, да. И каждый будет сталкиваться со своим. Ну, кому-то, например, стыдно занимать место в пространстве. Ну, мне стыдно быть видимым вообще, чтобы на меня обращали внимание. Я не заслуживаю этого. Я не заслуживаю вообще открывать рот, занимать пространство, да? Кому-то кто как подумает обо мне. И так дальше и тому подобное. Там вы, вылазит масса штук. И на самом деле, вот пока не попробуешь, типа не поймешь. Я тоже думала, вот на уровне ума ну такое, ну, может казаться, а что такого? Но пока ты не пойдешь, тот опыт не поймешь. И э, очень много, ну, могу сказать, что точно дает это, дает энергии. Очень много. На этой энергии можно сделать какие-то вещи, которых ты не делал до этого. То есть это задание, которое прям может тебя перевести в новую реальность, потому что даст пул энергии, где ты можешь после этого еще какие-то новые сильные действия сделать. Вот. Ну, что еще сказать, не знаю. Мощнейшее задание. Надо пробовать. Надо делать. Я думаю, что, и я и еще потом знаю, еще... Как... И где But... свой, свой страх, а где э, страх там точка росту? Да, а потом еще, знаешь что? Еще то, что в процессе ты тоже можешь себя поизучать, вот свои стратегии поведения, э -э типа, ну то есть там опыт все до, во время и после как ты к этому подходишь, откладываешь ты это или нет там до последнего. Я, например, откладывала до последнего, когда я, ну вот сколько у меня было дедлайна, там, знаешь, три дня, например, да, вот так я вот перед последним эфиром, когда сказали, вот надо, ну, перед следующим, я его и сделала, понимаешь. Э -э какое ты место выбираешь, как, как ты вот это, ну, вот это все, это тоже опыт. И потом стратегии могут очень поменяться. Кстати, ну, после этого задания тоже Стратегии жизненные могут поменяться. Вот, например, Тоня, она со мной в работе делала это задание уже однажды, и она его там откладывала, я не знаю, сколько времени. А сейчас она его сделала просто на изи. Ну, то есть она говорит, ну, я просто мне надо было. Ну, конечно, она тоже прожила свой опыт. Она тоже вышла и сказала: я получила кучу энергии после этого. Но это уже вообще была другая стратегия, новая. Так, да, ти знаєш, я зрозуміла, що мені теж його треба зробити. Я навіть пригадала ситуацію прямо зараз з дитинства, де я на вулиці йшла з дідусем і як би показувала йому, чи якийсь анекдот, чи щось показувала, ну, жестикулювала і прямо, ну, можна сказати, що співала. Тобто я голосно розмовляла, і це був прям виступ такий. І одна людина там йшов якийсь ну, підросток, там хлопець підліток, і він просто понасміхався з мене. І ти знаєш? Я і пригадую, що після цього я прям замкнулася. Прикинь, тобто для мене це був прям такий наш. Я замкнулася, да. да, і я навіть мені здається пропрацьовувала цю історію з психологом. І я думаю, прикинь, як буде круто, якщо я вийду і зараз просто от це зроблю. Тобто, це воно зламає ту програму повністю. Да. знесе. Ой, ж втрати, тобто да я да, от прям так. зараз це відчула, що мені це прям край необхідне. Я це зроблю. Все вирішила. Клас, Тоня, а ми тут у тебе обсуждали. Посмотришь эфира, поздно-поздно. Класс. Расскажи, будь ласка, про Виталию, яка, до речи, заспевала первая в Виталия цему... вообще в Ну, просто на таком позитиве, на таком легке, на таком принятом решении. Я вообще поняла, что Виталия, типа, просто как танку может все. Ну, реально. Первая вышла, первое, первое сделала в спортзале, как вот она реально как на сцене. Ну, это сильно... Это же еще, знаешь, перед знакомыми, незнакомыми, там, кто что подумает, ну, много, много еще, там очень много тонкостей, вот, например, если ты скажешь, приготуйтесь, я сейчас буду спевать, знаешь, предупредишь, например, людей, это уже тоже какая-то, как, ну, такая защита, типа, ну, не воспринимайте меня всерьез, да, а если вдруг ты выйдешь и споешь просто вот так вот, с бухты барахты, как с них на голову, вот интересно, кстати, Виталия, как ты так или так сделал? Отслеживай своим свой подход к этому заданию. Но ну, в принципе, то, что вот кто сделал, вы очень сильно крутые. Дали задание, э, как бы, и все. Не, вижу цель, не вижу препятствий. Это главный с с у секрет успеха. Класс. Ну, про то, скажи, по, по всем девчатам по чуть-чуть. Вот, про а потом что-то оказала. Да, по сути, я, к сожалению, больше ни с кем не успела пообщаться. Да, угу. девочки. Ну ничего, это только первый тиждень. Нет, Тома, приготовила... Том, Тома, Тома сделала, да? Да, Тома еще пела. Подивишься, чуть ты двилалась, да. Да, дивилась уже. Умница, молодец. Но, короче, девчонки, знаете, еще вот эта тема э, она что там тоже. Когда поешь мужу, оно типа легче. А вот, да, типа... да, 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 рассказывай. Да, а типа вот так вот стать выйти, э, это уже другая степень, да, когда ты, ну, реально для других, и это уже другой степень дискомфорта. Но самое главное, вы эту практику можете взять себе в жизнь, и когда вы захотите прям, когда вам нужна будет прям энергия на какое-то, на что-то сильное, захотите себя так сильно взбодрить, то вы можете ее применить. Хотя я не знаю, кто ее применит, знаете, вот так вот без э, наставника, который скажет, честно. Ну, я до сих пор, по-моему, ее не применяла без вот того тренинга. Но берите в работу. Кому откликается, вот из, э, э, заставить надо, да, правда, такие штуки, они редко сам сделаешь. Поэтому вам ну, очень тому, приятно. Тому воно и выводит, знаешь, на новый уровень. наш проект, когда, э, ну, девчата смущены это делать. І, знаєш, немає вибору, але це дуже круто. Я думаю, що ну, е ментори в нас крутезні, і я знаю, що ви хочете також дати результат. Тому е тут треба здаватися, як ти сказала, і просто йти. І все, да. просто здаватися, і от що буде, то буде. Я просто це роблю. Да. Я думаю, так треба з таким, таким відчуттям. Да. Добре, що б приготувала на наступний тиждень? потаться ты знаешь когда я слушала валентину последнее вот ее слово то мне сразу пришло что я хочу дать связанное задание с интеграцией тени это задание тоже на проявленность у меня вообще есть такой большой вебинар об этом но вебинар я наверное не буду заставлять людей смотреть ну он вебинар как энергосессия с практикой если его сделать это очень будет мощно. Но я думаю, что я как-то переформатирую, чтобы это было ну, как-то полегче и по времени меньше затратно. Про тень, про интеграцию тень. Круто. Дуже тобі дякую. Ой, ну все. Вы уже начали, бачиш, синхрониз... синхронизировать. Воно как-то, мне кажется, тоже в каком-то потоке. Ну, прикинь, мастери... Галентина, вот ты говоришь, ты говоришь про цілі, а я думаю... Блин, классная тема, это же мое сейчас все, вот формирование видения, целей, вот у меня сейчас проект, в котором я это буду давать, да? И я такая думаю, ну, я даже честно не задумывалась, что я буду давать, но, наверное, я бы давала что-то подобное, да? И только ты вот набрасываешь, и у меня сразу такая, ну, я, я про тень тогда дам. Что, да. вот, что еще надо под поле, вот у меня так что, что? А же идеи, откуда нам приходят, оттуда, понимаешь, ну, из поля. Просто люди многие не относятся к этому серьезно, думают, да, фигня какая-то. І mm -hmm. скажи, будь ласка, ще а, слово підтримки або що тобі йде в потоці, тому що одна з учасниць зараз е, вже дуже скоро покине наш проект. Що б ти могла їй не знаю, сказати, порадити, підтримати? Я хочу сказати, що одну таку рекомендацію що треба бути благодарний ко всему, що є, к будь-якому опыту. Даже если что-то заканчивается, значит, так тому и быть. Значит, именно так и наилучший для меня сейчас вариант поблагодарить то, что было, поблагодарить всех искренне от души каждого ментора, ну, каждого вот участника и пойти дальше, создавать свою офигенную реальность, просто не прекращать, продолжать делать действия и просто знать, что видение неизбежно наступает, если ты э, просто продолжаешь идти и э, идти ну не циклиться на каких-то проблемах, да, а фокусировать свое внимание на поиск решений э, и делать сильные, расширяющие действия, принимать сильные решения и идти куда страшно. То, что страшно, ну, расширять. Вау, то, що страшно розширять, Боже, Вікторія, це вообще то, що страшно розширять, круто. Клас. Дуже тобі дякую. Дуже-дуже, дуже тобі дякую, дівчата, ви просто всі неймовірні.